Привет, друзья! Это первое интервью Паши в составе Нави. Сегодня мы будем говорить о Virtus.pro, о переходе в Нави и о том, как это все было. Ну что, Паша, ты уже вот часа 3, да, как мы приехали, вот ты немножко походил, освоился. Каково оно? В Нави или на буткемпе? На буткемпе, в Нави, в Киеве. Ну, понятное дело, непривычно чуточку, так, самую малость после Москвы-то. Ты вообще человек такой постоянный. Ты долгое время играл в Веге, потом в Virtus.pro. То есть ты, знаешь, такой, ты не часто меняешь команды, и поэтому, в принципе, твое такое замешательство, его можно понять. И поэтому я надолго в Нави, правильно? Ну, я надеюсь, что все получится. Вообще, Посмотрим. расскажи, тяжело ли тебе далось решение вот, уйти из Virtus.pro? Ну, это было не просто, ну, не мое решение прям, это было решение организации и мое. То есть в один момент мы решили, что организация не хочет как бы продолжать со мной, я не хочу продолжать с организацией. То есть это не было просто парни, я валю. Мы просто решили, что наши пути расходятся, и вот. Ну, это было тяжело осознавать, то есть это к этому, мне кажется, я к этому очень долго шел. Морально, может, как-то То не есть знаю. это не вот так, не за один день? Нет, я знал, ну я уже говорил, я примерно осознавал, что как бы не закончился инт, что в Virtus.pro я уже не хочу играть, потому что мы очень сильно изменились, на самом деле. Мы устали друг от друга, мы уже очень тяжело дальше так играть. Ну, даже не тяжело, я бы сказал, невозможно. Если в двух словах, я недавно размышлял о одной вещи. На самом деле, если не погружаться просто в то, какие все они хорошие, там, и я какой тоже нехороший, если прям поверхностно сказать, то я задумался о том, что раньше, когда мы играли в Virtus.pro, мы на КВшках отдыхали от матчмейкинга. То есть КВшки для нас и вообще официалки, КВшки для нас это был прям вот свобода какая-то, глоток свежего воздуха. И нам было по кайфу играть вместе. А в конце, мне кажется, мы больше уже играли в матчмейкинг, чтобы, наоборот, спрятаться друг от друга, потому что уже все друг другу прям, ну тяжело. Со стороны это выглядит, в принципе, нормальным процессом. Люди-то, когда ты находишься в вакууме, грубо говоря, вы вместе все время, впятером, постоянно турниры, устаешь. Это, как ты думаешь, это просто вот такая банальная, ну, знаешь, притерлись, или были какие-то еще моменты, которые вот не могли, ну, состав не мог существовать дальше? Ну, как мне кажется, это мое мнение. То есть у каждого в нашей команде есть свое мнение, безусловно, и каждый может быть прав. Но мое мнение, мне кажется, что мы вообще не в том направлении Шли? Ну, не шли, но эти проблемы, которые у нас появились, с моей колокольни, опять же, я уверен, что мы вообще неправильно их решали абсолютно. Как мне кажется. Я не буду говорить, как правильно, как бы я уже не буду ничего подсказывать там никому. Понятно. Но мне кажется, все-таки немножко не так. И я после International я безумно расстроился, честно говоря, что мы не справились. То есть, в моем понимании, если бы мы решили там какие-то вопросы наши внутриигровые, то у нас было бы все замечательно, но, как мне кажется, мы неправильно все это решали. Какие бы у меня не были идеи там уйти после International, я в любом случае старался выложиться на максимум. Просто в той уже существующей атмосфере, которая была на International, в том, во всем вот в этом, в чем мы варились 3 года, то, что получилось на этом ите, уже тяжело было что-то, не то чтобы показывать. Всей команде играть тяжело, всем тяжело, потому что уже нет превентивного доверия какого-то. Тяжело, в общем, в такой ситуации, в такой атмосфере что-то попытаться сделать. Но мы старались, я это знаю, лично я точно старался. Да и за ребят, на самом деле, я уверен, я точно знаю, что они все старались, но уже очень тяжело было что-то сделать. Но я так понимаю, вы все равно расстались по-дружески, потому что были фотографии после уже вот буквально недельной давности, где вы там все вместе отдыхаете. Никаких абсолютно конфликтов. Я всем этим людям, безусловно, рад, то есть с ними пообщаться, где-то увидеться. И они, как я понял, тоже такого же мнения обо мне. Просто вот как люди мы друг другу хорошо, все замечательно, но как вот, если мы говорим о работе, а Dota это же все-таки работа. Это же, одно дело, когда ты сидишь, играешь в компьютер, а другое дело, когда тебе нужно соревноваться с лучшими командами мира, вот этого круглого шарика, и тебе самому нужно быть одной из этих лучших команд. Это уже работа, все-таки это тяжело достичь. Вот если как люди хорошо, то как работать друг с другом мы уже нет. Что было самое хорошее за все эти 3 года? Как ты думаешь, чего тебе
будет не хватать? Мне будет не хватать ребят, ну, с которыми я играл, потому что в любом случае, когда были плохие времена, были и хорошие, и эти хорошие времена, безусловно, не будет их не хватать. Прям что-то конкретно выделить? Да не знаю, у нас просто все эти годы, все 3 года превратились в одно длинное, большое, приятное путешествие. Да, были где-то там какие-то свои терки, там какие-то свои там, ну не драки, но что-то такое. Но это везде так. Это Да. сложно назвать место, где этого нет. Без этого никак. Не знаю, мне практически все нравилось. И вот от того, что мне все это нравилось, очень грустно, что все вот так вот все закончилось. Ты знал, что Рамзик уйдет в американский регион? Или это для тебя Да, неожиданно? я знал, и он мой конкурент, как оказался. Я думал, он шутит. Он, оказывается, тройка. Ну, в любом случае, ему удачи. Мне приятно будет посмотреть, что там происходит. Ему Конечно. будет приятно, я думаю. Я думаю, еще увидимся с ним. Как думаешь, кто потенциально тебя может заменить в Virtus.pro? Да, на самом деле, это сложно сказать. Ну, я вижу, что все игроки примерно на... Ну, если ты находишься в очень хорошей команде, то как ни крути, твой уровень, он возрастает вместе с этой командой. И просто нужно, чтобы все это происходило в нужной атмосфере, в нужной команде, с нужными людьми, которые правильно тебя воспринимают, которые тебя понимают, которые знают, что нужно делать, если что, могут этим с тобой поделиться. Ну, в общем, есть очень много «но». И если, допустим, какой-то там энный хардер, там, третья позиция, приходит в хорошую команду, то при нужном каком-то влиянии на него, при нужной вот этой атмосфере, он, ну, практически любой хардер, вот сейчас вот, который есть в СНГ, он легко может вырасти до хорошего исполнителя, хорошей тройки. Люди любят считать чужие деньги. Недавно я наткнулась на статью, где писали, что Паша примерно за свою карьеру заработал 1 700 000 долларов. Вообще, насколько эта цифра близка к реальности? Посчитаем денежки. Опа! Вообще считать не будем, но скажу, что далека. Ну, потому что это все без учета многих процентов. Налоги. Да, процент тому, процент турнир, процент организация, процент налог, процент там на удачу, процент там монетку кинуть в фонтанчик. Какую покупку ты хотел бы совершить, но вот еще не совершил? Слушай, ну у меня несколько было вариантов. Давай. Я хотел сделать... Если бы сейчас не было с этим так тяжело, я давно мечтал, ну, о нескольких вещах. Я мечтал сделать свой компьютерный клуб, но с этим сейчас тяжело. Плюс, ну, скажем так, нужно идеально точно угадать с местоположением, нужно понять, что там будут люди, нужно правильно их заманить. Плюс это должен быть какой-то, в моем понимании, если не крупный, но довольно-таки, ну, полноценно серьезный объект. И по факту конкуренция сейчас вот и прямо вот в серьезности она существует. То есть там есть страйк-арена, Да. есть йоты, да, то есть что-то жесткое и серьезное, есть конкуренция неплохая. Слушай, ну у тебя с компьютерными... Ну, у всех дотеров, да, романтические отношения с компьютерными клубами, не знаю, но у тебя же мне особенно. кажется, да. Я помню, что ты играла квалификации, по-моему, какие-то еще то ли в Веге, то ли где-то из компьютерного клуба. Я И- все играл с компьютерным И клубом. там что-то даже, там первые условно призовые, по-моему, ты на компьютер потратил. Правильно или Мне я что-то Вега путаю? подарила компьютер. А, Вега. Спасибо, так, Вега. так вообще я все играл, мне кажется, из клубов. И очень забавно, когда, допустим, у нас, допустим, будет сейчас, да, тренировка, кланвар какой-то, я встану там с кровати или там уже давно встал с нее, сяду за компьютер и буду играть. А тогда я просто приходил в клуб, если там есть место, то у нас есть кланвар. А если нет мест, то либо играют без меня, либо отменяют. Это какой... Также с официалками работал. Мы играли там какие-то там то ли Старсерии, то ли еще что-то. Я не Это помню. Вега уже, да, было? А я не помню, это, по-моему, Игорь было. Ай, Бухло да. Игорь, там что-то такое. И как же... Да, и там были моменты, когда я пропускал некоторые игры. Мне кажется, у меня память вроде бы еще позволяет вспомнить. И мне кажется, что несколько раз я пропускал из-за того, что просто не было компьютеров свободных. Ну это же ты в Подмосковье, это не в Москве, да, было еще? Так все было у меня в Подмосковье. В Москве я буду сейчас только перебираться в ближайшие, там, не знаю сколько, ну, не буду пока говорить, но только планирую. А так ну. моя жизнь вся в Подмосковье, в Королеве. И, Ну, и и там, там- там же и был компьютерный клуб, да? Да. Мгм. Там вот такая вот у меня дом, и от дома идет такая длинная улица, и в самом конце этой улицы стоит компьютерный клуб. Романтично. Идти минут 15, мне кажется. Слушай, ну, конечно, совмещать свою игровую деятельность и еще и построение бизнеса, это сложно. Вот эта вот идея, она как, ну, вот на будущее припасена, или это уже что-то в ближайшее будущее? Мне кажется, это больше моя такая мечта, которая не осуществится, потому что я понимаю, что чтобы это сделать, нужно вложить в это душу, потому что
опять же, как я уже сказал, это в моем понимании, чтобы это было хорошо. То есть не просто, чтобы это был клуб, ты сделал клуб, все, галочка как бы есть у тебя, да, и все. Нет, чтобы это было прям очень хорошо, в это нужно вложить душу, и я пока не уверен, что моей души хватит, скажем так, на это все, потому что там реально много надо делать. Смотри, вот ты был в Virtus.pro 3 года. Со стороны кажется, что это такое, знаешь, золотое время. Вопрос в том, если, например, сейчас, как это у многих бывает, вот не получится словить ту же волну, для тебя это будет какое-то, знаешь, разочарование, или будешь ли ты стараться вот как-то догнать это? Насколько вот тебя хватит? Ну, если ты примерно там про мой уровень мотивации, то мне главное было, чтобы мне было комфортно играть с людьми, людям было комфортно играть со мной. То есть, если Virtus.pro я уже давно это чувство потерял, то в Нави пока что первые предпосылки, что все у нас будет хорошо. В Доту я, на самом деле, мотивирован играть. Понятное дело, что где-то там временами мне эта игра не нравится, она меня бесит. Всех. Но да. Особенно я после калибровки. Так, это да. точно. Но, в принципе, мне нравится играть. Мне нравится играть в команде, мне нравится играть с людьми, с которыми мне приятно играть. И пока что из того, что мы поиграли вот онлайн, я понял, что мне комфортно с людьми. Я буду с удовольствием помогать им развиваться, они будут помогать мне развиваться. Как вообще происходили переговоры у тебя и Нави? Как это обычно происходит? Кто к кому? К тебе написали? Или как это было? Началось все на инте с пьяного чипа, если ты прям так конкретно. И что? Мы просто стояли, обсуждали. Мы проиграли инт, и я сразу почувствовал крайнюю необходимость залить это все горе. И мы всей командой пошли в бар, и там мы стояли, что-то, по-моему, с Вилатом болтали, там про шафлы, там что-то какие-то вещи. Все уже прекрасно, там мы понимали, что мы разойдемся, скорее всего. И там чип, знаешь, вот этого коронного из поворота такой подваливает. Мы что-то такие глазками, такие оп-оп, такие. Поняли друг друга. Да, и там что-то поболтали, такие, типа, что у тебя вообще какие планы? Я говорю, я пока не знаю, там. Он говорит, если что, там, как я понял, у вас... он все понял, я все понял, там, если что, как-нибудь созвонимся, решим. И в один момент созвонились и решили. Там ребята высказали желание со мной поиграть. И я долго думал, на самом деле. У меня были еще парочка приятных таких вариантиков. Я очень долго думал, какое решение принять, и все-таки решил пойти в Нави, потому что увидел здесь уже собранный стак боевой, который не раз нас обыгрывал, который может обыгрывать топовые коллективы. Я примерно осознавал, что у ребят там какие-то внутренние проблемы существуют, и я решил, что придя в этот коллектив, я смогу помочь ребятам все это решить. И я увидел, что в перспективе все может выглядеть очень даже круто, очень круто, и поэтому я сюда и пришел. Слушай, вот ты уже лет 5 играл соло, да? Он был таким... ты там одно время ты не играл соло, но по большей части, да. Здесь ты приходишь в команду, другой капитан, другая атмосфера, и вот ты уже чуть поиграл, насколько тебе вообще, как-то комфортно с Акбаром, насколько отличается, насколько сильно отличается стиль их лидерства? Я единственное, что понял, первое, что мне бросилось в глаза, после того, как мы поиграли несколько дней, я осознал то, что я играл в Virtus.pro, я не это осознал, просто я не знаю, мысль. То, что когда я играл в Virtus.pro, я считал то, что мы, как команда, там, у нас есть какие-то дико сильные стороны, мы там отличаемся от других, мы очень сильны в этом. Когда я перешел в Нави, я осознал, что далеко не во всем мы были самые сильные. То есть у всех команд везде есть какие-то свои сильные стороны. В любом случае, какая бы команда это ни была, в чем-то она понимает, в чем-то соображает, что-то умеет. И, допустим, то, что я увидел в Нави, то, что услышал, мне очень понравилось. Я немножко не ожидал, но ты век живи, век учись, и я попал в Нави, и уже сходу я много интересного для себя вынес, хотя считал, что... Что тебя мало что может Уже мало, удивить, меня что может удивить, но, тем не менее, мне понравились очень многие вещи. О некоторых я думал, о некоторых догадывался, некоторые, конечно, там почти что уже знал, но... Когда это все уже реализовано и подано тебе на тарелочке, типа, вот, смотри, вот так, так и так, это все очень интересно, очень прям... Слушай, Лил написал, когда, по-моему, было объявление, что ты переходишь
в Нави, что подход Virtus.pro и Нави разнится, и как бы Нави подход не для всех. Что он имел в виду? Ну, ты мне скажи, ты в Нави, я только пришел. Я не была еще не Virtus.pro. знаю, а я... ну, да, ладно, все, хорошо. Ну вот то, что вот первое, вот ты уже говорила разницу, вот то, что вот что тебе понравилось, хорошо, вот так, если мы не сильно конкретизируем, вот какой плюс ты увидел, самый главный, давай выдели. Мне очень понравилось то, что ребята крайне открыты и открыто говорят, что хотят очень со мной работать, и я им как бы отвечаю взаимностью. И это очень приятно на самом деле, потому что мне всегда было, ну, те, кто, может быть, там вдруг, не дай бог, за мной следит, кто-то там интересно, что у меня происходит, те знают, что еще со времен Веги мне очень важно было, чтобы в коллективе мне не нужно было, чтобы все было идеально. Нужно было, чтобы хотя бы было все, ну, не хреново. Потому что когда в коллективе все плохо, я тоже начинаю загинаться. И этот коллектив как раз-таки пока что отдает позитивом, знаешь, вот так вот тебе скажу. Знаешь, как командный игрок, самое важное — это атмосфера, чтобы люди были на позитиве, чтобы не было токсичности какой-то, может, где-то, и где тебе помогают. Ну, токсичность — это уже там это другое совсем, но вообще... Я даже не знаю, что добавить. Да? Да, мы не будем высасывать там из пальца. Как эти комары, да, которые летают? и что-то Да, пытаются. здесь немного комарит. У нас впереди, 2,5 где-то недели буткемпа, важнейшие квалы. Как, что вообще? Что будет? Рассказывай. Что будет происходить на протяжении 2 недель? В любом случае, это для меня новый коллектив. Я как раз-таки этого не знаю. Я тебе скажу по секрету. Я этого не знаю. Все. Я буду все это узнавать, но я, в любом случае, всегда считал то, что буткемпы как бы... То есть мы играли что-то в онлайне, это, как по мне, даже близко не сравнимо с буткемпами. И я сам не знаю, что будет. Мы еще не играли, я только приехал, вот скушал бутерброд, посидел, посмотрел, сколько им дали рейтинга. И сколько? И тебе дали? Ну, в смысле, циферка какая? 5 там было написано. Я не знал. Я сразу, когда открывался, я просто доту закрыл и пошел чемодан собирать. Так 5 это что значит? 5-й ранг? Топ-5, типа, да. О, ничего себе. Ну, уже топ-6. Кто-то выиграл, и меня сдвинул уже. Мне очень неприятно, если честно. Вот. И... Да, я буду с удовольствием вникать во все внутренние какие-то процессы здесь. Потому что, если я пошел в Нави, значит, что я готов продолжать развиваться, не один, вместе с командой, помогать, там, все это там, все круто. В общем, да, вы все поняли. Паша, я очень рада тебя, если честно, видеть здесь в Нави, приветствовать. Мы уже с тобой давно дружим. Но так, я надеюсь, что у вас все получится, и ты задержишься надолго, как и до этого в других коллективах. Увидим. Может, да. Давай. Еще, и вот так, и вот так. Ребят, спасибо, что смотрели это интервью. Поддерживайте Нави, поддерживайте Пашу, подписывайтесь на его социальные сети. Социальные сети мы укажем. Если сейчас они где-то появятся, страшно, да? Вот. И давай уже начинай фотки в Инстаграм постить. У меня еще нет Инстаграма. Вот, за видео. Все, пока.